А оружие, наркотики за границу отправляете? Нет. Почему это? Это же выгодный бизнес. Не, ну реально. Таблетки, вижу, вы передаете. Вот сумки стоят, это все. Сейчас люди приходят к вам и отправляют в разные страны. Да, в разные какие? страны. Э, Германия, Польша, Чехия. Ну, все страны, которые есть. Хорошо. Какие чаще всего посылки отправляют за границу? Люди отправят все, личные вещи, медикаменты. Вы перепроверяете какие-то посылки? Конечно. Серьезно? Ройтесь в чужих вещах? Да. Мы отвечаем за это. Ну, то есть наши водители везут через границу. Угу. Они за это отвечают. Есть ребята, которые приняли посылки без нас, им, посунули наркотики, они сейчас сейчас в тюрьме. То есть, как бы такая история есть. То есть отвечает именно водители, которые везет. То есть очень много людей, к сожалению, передают, пытаются передать всякие запрещенные вещества. Даже если лекарства, Ничего как бы, да, одно дело их вести открыто, мы не прячем, мы показываем. То есть, как бы, mm -hmm. мы не знаем, что они А другое дело, когда они спрятаны почему-то в сапогах, uh -huh. почему-то в карманах. То есть, как бы, очень много людей передают спрятанные деньги, спрятанные ценности, спрятанные, как бы, даже были там коммерческие, там, 20... Знаете, почему люди прячут в сапоги Я то Я когда-то отправлял, мама была в Польше, и у нее с сердцем проблемы. нужно... Же не принимают перевозчики. Да. У нас, mm. Мы берем за это отдельно деньги, отдельно везем. То есть как бы mm. это все как бы, у нас мы как бы ну, одно дело вести там ношенные джинсы, а другое mm, дело да. вести медикаменты. Согласен. Ребята, кто это... хочет отправить э, посылочку своим близким в другую страну, пишите под каждым видео есть все контакты для связи.